Мы идем в долину, туда, к заповеднику, в заповедник Аркаима. И проходим пьяный лес. Я пофоткала, потом вам покажу. Сейчас даже вот тут еще можно увидеть. В этом лесу все березы кривые. Вот все кривые. Сколько можно не увидеть. Потом на фотках покажу. Считается, что здесь тектонический разлом, якобы поэтому, что какие-то энергии идут не так. И все березы, все кривые. То есть они все очень кривые.